Доброго времени суток всем. Так, Opel Zafira B. И проблема с подвеской. Стук был. В общем, ситуация какая. Когда была косточка, никакого стука не было. Вот эта косточка. Снял вот эту косточку. Тягу. И сразу же появился стук. И стук конкретный. Вот этот стук, который не давал, покоя, елки зеленые. Я думал уже и амортизатор, думал уже, что хочешь там. Поменял здесь сайлентблок здесь. А проблемка была вот этой вот успокоитель этот. И вот она стучит. А когда стояла косточка, ничего этого не было. Так что, мужики, смотрите, вот такая вот ситуация. Это левая сторона, а это вот правая. Вот такой вот стук конкретный. Так что меняем косточки, меняем сайлентблок, меняем резинку на вот этой вот успокоителе этом. И я думаю, будет счастье. Так, всем счастья, удачи и добра.